Серебряного призера чемпионата мира в аэропорту Магаз встречают, что называется, всем миром, а точнее всем народом. Первым успел поздравить и похвалить борца за отличное выступление в Лас-Вегасе глава республики Юнусбек Евкуров. Хотя возможности присоединиться к поздравлениям и пожать руку призеру чемпионата мира не упустил никто из встречающих. Хочется поздравить и весь ингушский народ, фамилию Картоева, самого нашего спортсмена, который сделал такой результат. Ну и всех спортсменов, это для нас большой подарок. Моим кумиром является Зелим Картоев. Я сегодня сюда приехал со своей группой, чтобы увидеть своего кумира. Желаю, чтобы он поехал на Олимпиаду и взял первое место. Я хочу очень быть похожим на него, чтобы выигрывал всегда, не проигрывал. На чемпионате мира, проходившем в начале сентября в Лас-Вегасе, наш земляк под именем Селим Яшар выступал в составе турецкой команды в весовой категории до 86 килограмм. Он провел 4 успешных боя, прежде чем встретился в финале со своим последним соперником. Калой был в шаге от победы, но в упорной схватке уступил золото российскому спортсмену Абдулрашиду Садулаеву. Первые 3 встречи были тяжелыми, и 4-я встреча нам не хватило, конечно, чуть-чуть энергии. И получилась маленькая травма ноги, правой ноги, где было частичное растяжение мышцы. Я думаю, что это дало о себе знать в финальной схватке, где он не смог полностью выложиться. Но я думаю, что мы это в следующем году на Олимпийских играх полностью должны подтвердить свое звание. И думаю, что у нас будет олимпийская медаль. Свой успех на чемпионате Калой посвятил своему земляку, боксеру Исламу Тимурзиеву. О том, что спортсмена больше нет, Калой узнал как раз, когда ехал на чемпионат. Мы слышали такую новость, плохую новость. Ушел из жизни наш друг, великий спортсмен Ислам Тимурзиев. И это тоже плохо на нас сказалось, потому что не было настроения. Мы перебороли настрой, поборолись. Пользуясь случаем, хотел бы посвятить вот эту медаль чемпионата мира Исламу Тимурзиеву, великому нашему спортсмену и великому человеку. Тем не менее, эти соревнования оказались для спортсмена удачными. Вторая ступень пьедестала принесла Калою долгожданную лицензию на Олимпиаду в Рио-де-Жанейро в 2016 году. И теперь спортсмен настроен только на олимпийское золото. На Олимпийские игры я поеду только за золотой медалью. А там как Всевышний распределит. А поддерживают и болеют за талантливого борца самые именитые спортсмены и тренеры России. Человек, представляющий такую маленькую республику и занял 2-е место, это уже говорит все о себе. Там его комментировать, что-то вести разговор, я думаю, что абсолютно надобности нету. Это великий успех, большой успех для республики. Серьезная заявка, которую он дал Зелим. В принципе, шансы есть, реально может бороться за самую высокую медаль. Желаю ему здоровья, счастья, ну и, конечно же, удачи. Потому что в спорте, как всегда, бывает удача. А на Олимпийских играх это 99,9. Так что удачи ему, здоровья и счастья. К полезным наставлениям Калою присоединился и Назир Манкиев. Именитый борец, олимпийский чемпион по греко-римской борьбе в Пекине, знает как никто другой, как надо бороться за олимпийское золото. Надо на каждую схватку выходить и выкладываться полностью и максимум, и ставить перед собой цель только выиграть. Сейчас у Калоя на первом месте подготовка к Олимпиаде, на которой его будет поддерживать вся республика. Ильяс Курскиев, Хади Добриева, Рахман Суров, Новости 24.